Вот такой вот у нас мотор, стучащий после ремонта, так называемый ремонт, если это можно ремонтом назвать. Текут маслосъемные колпачки у него по одному цилиндру задиры. Со слов владельца автомобиля, предыдущие хозяева делали переборку двигателя, но делали они ее очень херово, плохо. Вот, так что как-то так. Двигатель печальный. Нужно или перебирать его полностью, нормально делать, или искать на замену какой-то живой. Такая вот история.